Всем привет, друзья! Ну а перед началом этого видеоролика я хотел бы вам напомнить, что совсем скоро состоится финал Лиги Чемпионов. У нас будет по этому поводу стрим, так что приходите, будет весело. Но сегодня у нас не финал Лиги Чемпионов, сегодня у нас финал Лиги Европы. Мы решили с Яриком собраться, поиграть в FIFA и все-таки узнать, кто все-таки выиграет, по нашему мнению, Челси или Арсенал. Я за Челси, он за Арсенал. Также эта идея с пасхалками, мне кажется, интересная, поэтому мы продолжаем ее. В этом именно начальной заставке этого ролика, когда именно я с вами общаюсь, ищите новую пасхалку, но а прошлая пасхалка именно вот здесь. Так что передаем ему привет. Ну, а пока что переходим к самому матчу. Поехали. Ой-ой-ой, ты просто, ты посмотри на этот пас, мяч, ты! Стекло, блядь. Нахуй! Даже я так не умею, понимаешь? Я вообще не знаю, нахуй я тебе футбол глядеть. У меня что, глаза на затылке, что ли, блядь? Нет, это красиво было. Не, вообще не спорю. Ой, Миха! Отборолся и убивает! Блядь, ой, блядь, сука! Тебе напомню, как ты, блядь, первым. Гол! Будет гол! Мне было так, если бы Азилла был гол красивый. Я помню, как, блядь, он этот Азилл, нахуй, вратаря, защитники, типа, вот так вот, в чеканку, хуярил. Сейчас, прикинь, бы выше был ударил на этой камере. Сократис. Бля. Уверенно действовал в перехвате игрок и вот. Давай здесь мне без сюрпризов, пожалуйста. Можно навешивать. Ну что, типа, мы собрались, да, на молчанку. Ой-ой-ой, блядь, пенальти, пенальти. А ты заметь, кого ты съебенил? Вильяна, блядь, которому я пас нахуй вот этот выделил. Блядь, иди ты на... Блядь, стрелку надо убрать. Так. Да, бывает, что... Ну что, готов? Судьи не свистят. Но это, конечно, не наш случай. Блядь, можно как Погба пойду такой? Блядь, запихайте. Уходи. Блядь, пожалуйста. Жирный ты, жирный! Блядь, Азар, блядь, сука. Ну, нахуй мяч такой. Нет, блядь, нахуй, проходи, конечно же. Я ж тебя, блядь, даже нахуй трогать не буду. Ой, блядь, нет. Ой, я убрал, не, ну согласись, здесь я убрал. Да. Я сначала хотел перевесить, потом забыл, как перевесить. Блядь, у меня такое же, блядь, бывало. Бегу, блядь, перевесить, нет, не перевесить. И здесь еще пасхи. Блядь, почему он прям над жопой ему в концовке? Потом сидит, блядь, ну нет. Блядь. Блядь. Пенальти! Да ладно. Да ладно. Да бей, блядь. Там не было пенальти. Да, и было, блядь, смотри. Да тут хотел уже ебануть. Вот здесь вот уже. Все, давай, смотри, что умею. Стрелку бери. Блин. На этот, вот эту. Все. Я что, не знаю, что, блядь, нахуй вы киберспортсмены ебаные. По центру нахуй всегда бьете. Блядь, два нереализованных пенальти. Пиздец. Блядь. Давай, давай, давай. Контратака. Опа, блядь. А ты знаешь, кто, блядь, нахуй забил? Тот, блядь, который на чемпионате мира ни разу по воротам в створ попасть не смог. А ты понял, кто это забил? Недавно играли, да, еще, короче, 1-0 уже, конец матча был, знаешь, типа, пенальти с нахуй, не убили. Мне дали, короче, дробить пенальти, знаешь, но если сейчас ты не забил, то было бы плохо. И я по нынке ударил. Ты убил? Блядь, ну, блядь. А что здесь, АПЛ-ка, нахуй, она это умеет. Блять, кто здесь? Это же Ру, блядь, которого я выпустил вместо этого жирного, блядь, игуаина, нахуй. Блять, это автогол! Пенальти. Блядь. Давай здесь хоть. Ебать. Ты бы заметь, когда, блядь, вперед ногами нахуй выходят, то это нихуя, конечно. Блять. Лофтус Чим. Кабалера нахуй у меня есть. Блядь!
Некита, хули тут мутузил, блядь. Я знал, блядь, это я знал, блядь, нахуй. А, да, Жеку. Блядь. Ты, блядь, нахуй. Я в десятером. Я, блядь, нахуй. Это ангар, новый сезон. Блядь, лысый из Бразерс пропустил. А, блядь. Не, я пантерыч, короче, я засу. Да не, это все. Я просто мяч возьму и побегу. А он, блядь, даже нахуй мяч не возьму. Да не, блядь, отвечает. Это хэт-трик его? Блядь, хуй, блядь, нахуй так. Да выноси, блядь, хули время тянешь. Пишите хэштег Ярик, пидор. Не, ну матч заебись, спасибо за игру. Не, блядь, скажи нормально, типа. Ой, блядь. Не, ну это серьезно, я сейчас не обсчитался, что типа он забил хэт-трик. Да. А почему Генрих нахуй лучше? Да. Жиру. А, нет, Калашинец, блядь, там же автогол забил. Ну, как-то, блядь. Блядь, ну, похуй.